Всем здорово, пацаны, и мы находимся на сервере а, Technology 1. Здесь будет раздача. К сожалению, я не могу. А... <с> Нам в чат уже угрозы пишут. Ладно, к сожалению, я сейчас не в привате, потому что это другой аккаунт, который я не буду палить. А, здесь у нас находится целый сундук, полностью заполненный гибридками. А, потому что ульты это слишком будет. Здесь сундук заполненный ураном полностью. Здесь сундук заполненный полностью гравитационными нагрудниками и ультимат -шлем шлемами. И под конец мы не будем выкидывать, а просто сломаем квантовые генераторы. А, в целях того, чтобы администрация не сделала откат. Хотя я даже не уверен, сделали она откат от этого. Хотя может быть. Ну ладно. А, со мной мои. А со мной мои друзья, Саня. Здорово, Саня. Привет, yeah, всем YouTube, потому всем привет. Да. И еще двое. Поздоровайтесь. Yeah. Всем Здорово. привет. Ничего, ну, давай вот, музыку. Не а, ну что, ребят, поехали. О, oh, oh, здесь их много, я yeah. Очень много, да. Вводи за день. Вот вся это раздача, будет. ребята. Будут раздачи еще на разных <сейчас> серверах. В планах, конечно, в среду сделать раздачу. Если не ошибаюсь, на технологии третьем. Да, мы постараемся. Администрация уже пытается пофиксить данный дюб, через который мы все это делаем. Но в итоге у них не получается на каждый пофикшенный предмет, который, они используем, который мы используем для этого дюпа, мы находим другой. А, на каждый банк, который они пытаются нас забанить, а, был такой бан после раздачи на хитеж первом, а, попробовали забанить нас на Жестко меня уже. Попробовали забанить нас по лаунчеру, по железу. А, но у них не получилось, мы разбанились. Также они не смогут забанить Мне нас по это... Потому что мы имеем VPN сервера, любой сервер. Возьмем, сменим IP, зайдем, сделаем раздачу, все, пожалуйста. Забаните по аквантам, мы также сможем создать еще один аквант, и нам ничего не мешает сделать данную машину заново. Ну что ж, ребята, оставайтесь с нами. на нами. Спамят Мне короче. Надюпай, на надюпай мне ультимат, такая гена, пожалуйста. мы будем стараться, конечно, я не думаю, я ну, вообще короче... думаю, дюб мы не будем продавать, потому что, ну, как бы из логики есть такие люди, которые ну заплатят 200 рублей хорошо, ладно, а потом просто возьмут и выложатся на YouTube, То есть считайте, они деньги заплатили просто за зря, а этот самый дюб пофиксят как только можно. И это и нам будет плохо, и вам в минус, а так. Пока радуйтесь что он есть и что мы делаем раздачи ну я думаю пока это не самый жесткий дюб самый ну. жесткий дюб был на хайтечи первом а, потому что там раздавались целые сундуки квантовых генераторов но на этот раз мы решили смягчить это все потому что а, боимся что администрация откатит сервер ну мы просто уже подумали не делать такой большой ну да но все равно сделают столько гибридов и урана не знаю может ну быть, короче ребят мы все для задать. вас делаем да все делаем для вас просто да. оставляйте в комментариях а. сервера на которых вы хотите чтобы мы сделали раздачу мы если мы сделали раздачу сейчас на технологии первом то пока мы не будем больше заходить на него и делать раздачу как так как нужен немножко перерыв сделать между промежутком раздача то и у вас будет много ресурсов и администрация конечно же сделает откат и все пропадет а так чтобы с перерывами они э, вся карта сохранилась и ваши данные сохранились и вы радовались просто Сэм, этому. долго мы уже задержались Р да ладно ребята в общем ребят подписывайтесь на канал ставьте лайки всем пока да всем пока